Всех приветствует канал Играем Сигал. Сегодня я бы хотел рассказать, как поменять в зажигалках Zippo кремень, бензин, залить и поменять вату, если вы, например, уронили ее в воду. Для начала вытаскиваем инсерт. Далее мы откручиваем, можно, кстати говоря, использовать крышку, этот болт. Аккуратно раскручиваем, выкручиваем его. Вот, вытащили. Ложим это. Потом идет кремень. У меня кремень сточился, потому что чиркали долго. Где достать можно другой кремень? Ну, вот, например, вот такой. Можно просто взять, купить какую-то дешевую зажигалку и просто снять корпус. Потом там есть еще, ну вот здесь вот из этих мест вытащить колесо. И потом уже аккуратно кремень может, кстати говоря, выскочить из-за того, что он также стоит, как и в обычных Zippo зажигалках, на пружине. Так что можно его и потерять, кремень. В общем, кремень мы извлекли. Дальше выволоковую основу вытаскиваем. И здесь у нас вата. Вату можно доставать, поддевая ее чем-то. Ну, например, вот в этом случае можно ножом. Так. Здесь наложено в несколько слоев. Ага. А у меня, походу, в один слой. Да. Вата мокрая. Слишком. Также тут вот, когда мы извлекли основную массу, надо вытащить еще, которая сбоку. Я смотрю, то, что она вообще фигово там утрамбована, или это воздействие, наверное, все-таки стирки. В общем, вот так она выглядит внутри. Это у нас гильза, которая удерживает кремень и пружину, в которую закручивается пружиноудерживатель. Так, вот фитиль. Так выглядит фитиль. Он, к сожалению, мокрый. Его, наверное, надо будет, в принципе, просушить. Так, ну, этим можно пока, думаю. Ну вот, чтобы потом вставить фитиль по-человечески, надо его закрутить, чтобы он был острый. Также у меня, по всей видимости, краска потекла внутренняя основа из-за того, что наша зажигалка очень мокрая, искупалась, постиралась. Так, в общем, вату можно использовать любую, обычную, например, вату. Главное не переусердствовать. Эту вату можно уже выбросить, она не нужна. Зиповская вата, она отличается от обычной тем, что она более как бы пружинистая, что ли. Здесь главное не переусердствовать. В принципе, это одно и то же. Так что, если что, не пугайтесь. Просто заправлять зажигалку обычной ватой. Так, ну в принципе я уже высушил свой фитиль. Так, теперь мы берем, как я уже говорил, кусочек ваты и начинаем потихоньку ее утрамбовывать. Утрамбовывать можно, например, ну, пинцетом можно. Главное не переусердствовать, потому что силу... Да, дубль 2, я забыл вставить фитиль. Фитиль, вставляется. Я лично вставляю его сверху вниз, чтобы было легче. Потом можно его, например, поймать вот так пинцетом, если, например, он у вас не заходит, и
продеть. Фитиль должен стоять примерно где-то на уровне защиты от ветра и должен беспрепятственно ездить по вашему столу. Так, ну вот когда фитиль уже стоит, мы начинаем укладывать нашу вату. Так, ну, как я уже сказал, надо утрамбовывать вату. После того, как мы утрамбовали вату, делаем буквой как бы S-образное. У нас должен быть фитиль уложен, то есть мы положили слой и сверху на него положили фитиль. После этого берем снова кусочек ваты, ну, так вот, и снова утрамбовываем. Так, не падать. Тут уже можно пальцем потихонечку. Также надо утрамбовывать с учетом того, что мы еще сверху будем ложить войлочную прокладку. Так что сильно усердствовать не надо, тем более, если переусердствовать с ватой, то зажигалка будет очень плохо зажигаться. У меня так получилось, что мой фитиль вообще не виден, то есть сверху третьим слоем ваты я его спрятал. Также не стоит забывать, что надо будет положить еще вот сюда тоже ваты, утрамбовать. Так, что-то я ее уже скомкал. Так, понятно. И утрамбовываем. Ну и можно даже этот последний кусочек тоже утрамбовать. Так, теперь доутрамбуем. Так, можем даже еще чуть-чуть. Вот так вот примерно это все должно выглядеть. Войлочная основа выглядит вот так. И, в общем-то, мы практически все сделали. Только теперь нам для всего этого нужно плюсом. Сейчас можно надеть уже, в принципе, войлочную основу. И кремень мы бросаем в гильзу. Сверху закрываем. Придавили и закрутили. Так вот. Кремень работает. Чтобы посильнее закрутить, можно использовать тут же опять же крышку. Вот. Я не рекомендую все-таки заправлять через войлочную основу, поэтому мы аккуратненько можно ее сейчас поддеть. Вот так вот. И сюда уже заправлять бензин. Я хочу вам сказать то, что заправлять бензин лучше в это как бы можно выразиться скорлупе, то есть мы положим вот так вот зажигалку. Я, честно говоря, не разбираюсь, какой бензин заливать.
но я решил для зажигалок купить бензин дешевый, 45 рублей. В общем, я даже где-то слышал, сам я не курю и даже не собираюсь, то что типа когда прикуриваешь в первый же момент, ну вот от бензина, от машинного, от автомобильного бензина, то есть задыхаешься парами самого бензина. В общем, я решил, что заправлять можно шприцом, то есть взять там, например, 1-2 миллилитра. Главное не переусердствовать в этом всем деле. Так. Что-то я не понимаю. Так. Так, ну где-то миллилитр. И заливаем. Также, как я понимаю, бензин-то пахнет все-таки. И он испаряется быстрее, я как понимаю, чем специализированный специальный бензин для зажигалок. Ну, я вот примерно буду брать по миллилитру и заливать. Ой, что-то я перебрал маленько. Так. Ну, можно даже больше, я думаю, чем 2 взять, если будет лишним, если что. Мы это увидим. Честно говоря, уже пахнет бензином. Я, кстати говоря, сразу, когда открыл, уже почувствовал относительно стойкий запах. Ну, не такой, как, например, от автомобильного бензина. Так, и... Так, стоп, машина. Сейчас момент кое-что проверим. Так, ну можно, походу, еще... В общем, моя доблестная батарея, как всегда, вовремя умерла. Так, в общем, я чуть-чуть перенаполню ее бензином. Сейчас мы ее так протрем маленько. Там теперь все как надо. Я из нее лишнее маленько этого. Там вот есть маленько бензина. Я думаю, его надо бы слить. Так. Теперь все это дело надо хорошенечко протереть. Так, в общем, я уже слил, протер. Вставляем обратно. Инсерт. Вставили. Так, теперь это всему делу надо маленько дать пропитаться. Фитиль у нас правильно стоит. Так вот это все дело выглядит в полной сборке. Так, это уже барахло. Бензин закроем.
шприц, наверное, теперь вообще можно выбросить, потому что он уже, в принципе, ни для чего и не предназначен. Ну, в принципе, разве что только ее теперь заправлять. В общем-то, как-то это вот так все выглядит. Мы сегодня поменяли масло, поменяли также... масло. Поменяли бензин, поменяли вату, заменили кремень. Можно сказать, дали вторую жизнь зажигалке до следующей заправки и до следующей замены кремния. А также, наверное, надо будет скоро поменять в ней фитиль, если, конечно, ей буду я пользоваться долго. Так что, ну, как-то так это все выглядит. Так, ну, какой же обзор, если ее не зажечь? А с вами был Играем CGL. Всем пока.